Сейчас переходим к массажу ручек. Нижнюю часть лучше накрыть чем-то тепленьким, чтобы ей холодно не было. Теперь приступаем. Массаж ручек это потяжелее, но надо как-то к этому привыкнуть. Берем ручку, и этот массаж, он очень похож на массаж ножек. Ну, чуть-чуть так больше адаптирован под ручки. Вот так вот от плечика к кисти. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. Следующее движение мы как бы выкручиваем ручку, но это, конечно, в переносном смысле. Как бы так вот слегка такие делаем круговые движения. Не кусик. Будь здоров, ребеночек. Как бы слегка так. Легкие выкручивания, просто звучит так как-то угрожающе. Тоже раз 7. Теперь от кисти к плечику обратное движение. Очень похоже, ну, почти можно сказать то же самое, что мы делали на ножку. 3, 4, 5, 7. Теперь берем и вот так вот гладим ладошку. То есть где-то от середины ручки и вот так вот пытаемся ладошкой раскрыть пальчики. Вначале это будет не получаться, потому что она так крепко все сжимает. Но все-таки надо пытаться вот так вот разжать ладошку. И так поглаживание. Если ребенок не боится щекотки, можно, конечно, и поглаживание сделать вот так вот. Как следующее упражнение, так вот погладить. Но Никося боится щекотки, поэтому я как-то обычно это вот эти поглаживания подмышек, я их игнорирую, потому что она их не любит. Так, теперь, секунду. Следующее упражнение. Мы разминаем пальчики. Вот так вот раскрываем как бы и гладим каждый пальчик. Ну, разминаем. Что ты такое рассказываешь? Можно между пальчиками, если получается на руках, между пальчиками тяжело залезть. Она их так крепко сжимает, что лучше просто погладить их, как-то так размять. Так, ну чуть-чуть хватит. Так. Теперь мы делаем круговое движение пальчиком вокруг, вокруг основания кисти. Как на ножке мы делали. Тоже так по кругу. Раз 5, 6, 7. То есть не то, что не раз, а 5-6 кругов таких. Все это мы, конечно, делаем с маслом миндальным, чтобы не было больно. Так, это уже у нас 5-й кружочек. Так, это 6-й и 7-й сейчас. Не кусь. Все хорошо. Она у нас массаж ножек больше любит, чем ручку. Так, и теперь еще одно движение, и на этом закончим. Вот такие движения. Руку между рук, между кистей, вот такие. Как бы это объяснить? Ну, в общем, я надеюсь, понятно. Это что? Вот, закончили. В конце погладим ручку. Всем спасибо. Все, мы закончили массаж ручки.